Что вы знаете о сурикатах? Что это милая зверушка, которая прикольно стоит на задних лапках? Какая прелесть. Жаль, только мало кто знает, кто такой настоящий сурикат. Хочу всех расстроить. У них есть зубы. А еще просто отвратительнейший характер. Даже моя золотая и милая Фушечка порой переходит границы и может реально укусить. Даже меня. Вот, например, сегодня. Играя с ней, я типа отбирала у нее игрушку. Обычно она не кусается, а просто рычит. Но сегодня не рассчитала силу и немного цапнула. Далее я соорудила на скорую руку ей коробку со всяким мусором. Так она опять рычала на меня. Тут я уже руки сувать не рискнула, потому что я чую, что она настроена враждебно и за коробочку готова отгрызть мне пальцы.